Привет всем, друзья и гости канала. Сегодня я буду вам показывать видео разборка механизмов. Сегодня я буду делать камин. Да, собственно, камин. Для начала нам нужно взять железный блок, раздатчик, липкий поршень, красную пыль, красный факел и огниво. И все, можно приступать к постройке. Ну, я еще одну забыл. Рычага забыл. Теперь перейдем. Ставим вот так, вот в таком положении. Отступаем 2 блока. Ставим вот здесь вот. То есть не... да, вот здесь вот блок. Ломаем яму шириной 3 блока. Здесь вот 2 липких поршня. И берем адский камень. Адский камень вот здесь вот. И начнем мы механизм, связанный с редстоуном. Для начала ставим вот так вот. Здесь вот блок. С помощью шифта можно и ставить вот сюда вот красную пыль, то есть редстоун. И здесь ставим красный факел. Наш механизм практически готов. Берем огниво. Еще огниво вот сюда вот. И все. Механизм готов. Но якщо ви железные прутья делаем вот так вот, вот так вот и вот так вот. И механизм готов. Вот и все. Всем спасибо, кто смотрел. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте видео. Всем спасибо, кто смотрел. Всем пока.